имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. Ты никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд с самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы для чьи-то поте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игра вела. И что же теперь, кто нас не верил, погас. Их смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чу без устали на путь свой же. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали срать, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод сделать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шуток. Плевать на славу и грезы. Вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучше. Это мое откровение вам сентиментально. Я в рэпе как рыба в воде, попал в сеть моментально. Из самых первых интернет-батлов до этой минуты я рэп слушал, рэп писал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Я здесь ради процесса, а не панацеи. С руки их на этот раз все по-другому. Еще раз,
мне не надо ничего. Умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания. Мои дела и результаты все расскажут за меня. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире, советы были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьерного роста, и на их фоне казалось все не так просто. Погода скитаний, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам трубили как боты. Занялся чем нравится, все осуждали выбора. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за... И мы вдвоем, зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. Ты никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд с самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобу для чьи-гапоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других и гравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас? Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чудесу стали на путь. Да, мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали срок, мы не терпим боли, запах этот. А ведь раньше только и искали повод сделать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы, вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучше. Это мое откровение вам сентиментально. Я пройти как рыба в воде, попал сеть моментально. Из самых первых интернет-батлов до этой минуты я рэп слушал, рэп писал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Я здесь ради процесса, а не панацеи. С руки их на этот раз все по-другому. И я буду дважды прав, если заявлю, что победил, тут даже проиграю. Сколько было потерь, не был без денег, без денег. И сколько в тени звездения, я шел по цели без тени сомнений, да. Закаленные стали, не изменил себе и стал тем, кем бы ни стали. Я сам скандирую и все FB, FB. Кто взрывает эту сцену, FB, FB. Кто врывается в твой дом, FB, FB. Но не ай, повторяй, FB, FB. Кто читает ключ у всех, FB, FB. Голос уникален у FB, FB. Ты запомнишь навсегда, FB, FB. Как и я, keep in mind, FB, FB. Мой стиль всегда один, ровно как 10 лет назад. И да, он даст любому нью-скулу на веселе под запад. Лечу так энергично, не как сонный шлепок. Нравится мощная подача. Кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. И никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. И никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. Ты никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд с самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобу для чьи-гапоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других и гравила. И что же теперь, кто нас не верил, погас? Их смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чубизду стали на путь свой же.
Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод делать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы, вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучше. Это мое откровение вам сентиментально. Я, блядь, и как рыба в воде, попал в сеть моментально. Из самых первых интернет-батлов до этой минуты я рэп слушал, рэп и знал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Правила. И что же теперь, кто в нас не верил, погас. Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чу без устали на путь свой же. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод сделать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы, вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучше. Это мое откровение вам сентиментально. Я, блядь, как рыба в воде, попал в сеть моментально. Из самых первых интернет-батлов до этой минуты я рэп слушал, рэп и знал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Я здесь ради процесса, а не панацеи с руки. Их на этот раз все по-другому, и я буду дважды прав. Если заявлю, что победил, тут даже проиграв. Сколько было падений, не был без денег, без денег. И сколько в тени звездений, я шел до цели без тени сомнений. Да, закаленные стали, не изменил себе и стал тем, кем бы не стали. Я сам стадирую и все FBS.